С нами вновь доктор Александр Александрович Кочубей. Сегодня тема «Как помочь себе от храпа». Скажите, доктор, что и как поможет капа от храпа? Механизм возникновения храпа обычно это стираемость зубов, либо глубокий прикус. Вот. В этом случае под нижней челюстью вот здесь находится подъязычная кость и к ней крепится язык. При смещении нижней челюсти назад от стираемости либо от глубокого положения опускается подъязычная кость и язык западает и закрывает просвет ротоглотки. И человек не может дышать. Не дышит, не дышит, не дышит, а потом сильный происходит вдох и силой проходит воздух мимо языка, и в этот момент раздается храп. Ну, вот это звуки раздаются, это дребезжание языка, но поскольку это орган мышечный большой, и происходит звук, издается. Вот. Каким образом возможно бороться с этим явлением? Значит, изготавливается капа такая, которая не дает возможности нижней челюсти западать назад и, соответственно, не западает подъязычная кость, и, соответственно, язык не достает до задней стенки глотки. Вот и все, ларчик открывается очень просто. Скажите, доктор, как долго к ней привыкать, к самой капе? К капе привыкать не нужно, ну, может быть, там полчаса, пока там не заснет человек. Дальше она делает свое дело, невзирая на сознание, или он в сознании находится, либо спит человек. Дышать станет однозначно легче. Скажите, сколько капа прослужит по времени? Капа прослужит любое время, бесконечный. Вопрос-то в другом. Капа, она же временно дает эффекты только на ночь. А днем человек находится без капы. Поэтому нужно заниматься зубочелюстной системой, чтобы восстанавливались без капы, восстанавливать положение, взаимоотношения нижней челюсти, верхней и подъязычной кости. То есть капа это временное облегчение дает, как костыль, как гипс. Скажите, доктор, а из чего изготавливается капа? Капа изготавливается из современных полимеров. Спасибо, доктор, за ваши ответы. А я напоминаю, специальная цена на капу будет действовать до конца следующего месяца. Спасибо.